представить уж теперь, конечно, сложно, как нелегко вам было мир отвоевать. Но вот забыть об этой дате невозможно. Спасибо прадедам, нам всем нужно сказать. Благодарим за небо синевую, за мирный сон, за каждый тихий час, за то, что не летит над головою врага очередной боеприпас. Спасибо вам, что вы не отступили и положили свою жизнь в бою за нас, за то, что всех врагов вы победили. От всей души благодарим за все у вас.